Где? Поколы. Здесь. Наши местные едут по работе вычищать просека. Между прочим, наши кварталы, где я охочусь. Ну что, ребята, как вы поняли, сегодня у нас будет поход с собаками. Собаки давно уже не были в лесу, и я решил сегодня сходить за речье, пройдем через мост и сходим, погуляем пару часиков по тайге. Вот такое небольшое видео, думаю, будем снимать про поход. Посмотрим, что в лесу, какие ягоды созревают, что-нибудь есть, нету, хоть давно уже сам тоже не был в лесу. Был занят работой, а сейчас вот свободное время. Сейчас 25 июня, сегодня погода радует, очень тепло, как ни странно. Вчера было холодно, в бушлатах ходили, а сегодня тепло. Солнечно пока, туч, ничего нету. Вот такие дела. Айда у меня уже грязная, купалась, видно. Ну иди. А Тулан тоже на поводке. Я до сюда пришли, на поводке его держал. Боюсь, что он уйдет. Он же кобель. И всякое может быть. В общем, не будем тянуть время. Давайте сходим, погуляем по тайге. Пока мы недалеко от лодки, я решил посмотреть, как там, в каком состоянии моя лодка. И вода после дождей начала обратно прибывать. Очень много воды. Он наслаждается, Айда. Нагуляются сегодня. Айда накупается. Ну что сказать, в принципе, как всегда, ржавчина потихоньку появляется везде. Сколько царапин за все походы, новые царапины вон такие страшные, блин. Чуть ли не пробоины получается. Но в ближайшее время она тоже придется прийти и покрасить лодку. Вот так. Все, пойдем. Будем переходить через мост, речку, потому что лодка у меня на берегу, а у соседей неохота выпрашивать там или еще. Так, ну вода прибывает, я немножко подтяну лодку у знакомого в первую очередь. В принципе не уплывет, но все равно немножко. Вам видно, мох кто-то перевозил тут. Да, ну и денек сегодня вообще капитальный. Смотрите, крыша, старый дом. Ну не старый, хозяин в прошлом году умер, и все сразу начало гнить, разваливаться. И этот дом обречен. Все. Без хозяина это сгниет моментально. Ну что, обычный, стандартный,
сезонный мост через речку. Сделан из бревен. Такая лежня. И через этот мост переходят машины и люди на мотоциклах, пешком. Первый раз уже переходим в этом году. Пешком получается. Собачки бегают. Там дальше рабочие работают. Остатки из материала на дрова или что-то там пилят. Такое течение тут. Старые стойки в воде. Вода большая еще пока. Иду возле СССР. Вот что осталось от могучего Советского Союза. Вот такие развалины. На обратном пути, если надумаю, пройду через это кладбище Лесопунтовское. Ну там, в принципе, надо мне пару железки на донку. Вряд ли что осталось, конечно, тут. По чередке надо сходить, посмотреть. Здесь был аккумуляторный, наверное, раньше. Смотрите, какой бардак остался. Бурундука гоняет. Бурундук был. Да. И все, короче, тут кроме бурундуков ничего не осталось. Одни воспоминания. Тут теплотрасса были, трубы еще в прошлом году. Все уже повыдергивали, видно. Даже ведь линию проводили. Электролинию. Думали о будущем. Но фиг-то там. Одним махом все разрушили. Тут что было, я уже не помню. Там котельная вроде была. Котельная, а тут что? Какой-то склад, может, еще. Кругом 1000 гвоздей тут. Чтобы лапы не поранили собаки. Ладно, идем дальше. Такая картина, ребята, была и будет. И до того времени, пока мне сделают возле села нормальный, как сказать, нормальную свалку. Сейчас деньги у народа посылают квитанции, оплачиваем за мусор. А вот такие уже штакетники, вот такие крупный мусор, вот эти диваны, эти ящики, опилки, нельзя туда выносить. Они проверяют мешки с опилками. Если в мешке опилка, они уже эти мешки оставляют. Не говоря уже старый хлеб там или еще какое-то гнилье. А в селе каждый год какая-то постройка гниет. Так что было и будет. Так что такие делишки. Все, сейчас я сворачиваю в тайгу и побродим. Сейчас мужики мне предупреждали, там говорят медведь. И даже с медвежатами в ту сторону сходим, с собаками погуляем для интереса. Интересы бывают разные, конечно, но и раньше тут свалка была, поэтому вот столько мусора. Но и по пути сейчас люди по пути будут в тайгу выносить мусор, потому что им деваться тоже некуда. Мусор куда-то надо вывозить. А основную свалку закрыли. Такая беда в селе. Так, и остановился, что там один раз даже сосед говорит, вон видели, вот это медведь копался тут. Все это дело медведи, это ранним летом, весной это есть. Свежий в этом году. И сосед сходил там на озеро, где я снимал.
Говорит, смотрю, два бобра встали на задние лапы, а то оказались медведи. Ну вот тут тоже их следы. Какой-то, я не знаю, что тут повесили, какой флаг. Макфе. Это зонтик, оказывается. Такой плащ. Такие елишки висят на деревьях. Вон надо я, ребят. И, как вы видите, не так сильно отмахиваюсь, потому что комаров очень мало. Комаров мало, и если остановишься, они набираются, собираются. А так нормально. Вот. Звук природы, кукушки, пение птиц. Все мы слышим в этой тайге. Здесь мох, этот белый мох, яла у нас по коме. И уже тоже не раз говорил, что это такой лес у нас где-то километров 50. Такое место. Ягун такой, где грибы собирают. Спускаюсь на болото. Первым делом посмотрим, как там с ягодами. Морошки. Морошка цветет. Морошка цветет. Вон белые цветки. Все идет в этом году очень еще долго. Сейчас уже должны они в ягоды превращаться, а они еще цветут. В июле обычно мы уже собираем морошку. Все позднее. Сезон поздний в этом году видно. Вон. А так ягоды есть. Но здесь каждый год бывает, так они очень крупные. Вон это цветки морошки. Вот такое болото тут. Смотрите, ребята, какая прекрасная лесная тропинка идет. Это тропинка у грибников. В основном так круг так делают, тут грибы собирают. Ягоды не очень тут много. В основном брусника так бывает. Тоже бабулькой собирают. В основном грибы вот в этой тайге. Это настоящая тайга, пока не вырубили тут. Думаю, попадает на водоохранку и еще будет стоять. Вот. Одним словом, хорошо. Действительно хорошо сейчас. Ну, идти. Не жарко, не холодно. Такая прохладно. Прохлада есть. Утренняя. Сейчас время 7 часов 49 минут. Между прочим, я вставал сегодня в 4 часа. Хотел в 4 выходить погулять. Но мне было так лень. Так хотелось спать. И я, короче, обратно лег. И до 6 еще 6:30, наверное, я вставал. Встал, то есть. Вот так. Ну, сейчас пока идем по тайге, потом, наверное, выйду на дорогу. И по дороге еще пара километров. На GPS, на смартфоне
что-то я неправильно в настройках, я не знаю, почему-то у меня трек не остается. Хотел засекать там, сколько километров я пройду, но у меня все по нулям стоит. Только время тикает, идет и все. Жалко, конечно. Да ладно. Тут у нас, ребята, куски черники. И на этот момент, ребята, вон уже они какие. И комаров сколько видели. Жужжат. Звук природы настоящий в Коми республике. Один день потеплело и уже вон сколько их. Я пока не мазался. Они, короче, вырывают куски мяса. Фух, у меня кровь пьет. Надо помазаться, я думаю. Вот в таком состоянии, короче, у нас черника. Та рука, которая держит камеру, она беззащитна, и сотни, не сотни, а десятки комаров сидят у меня на руке. И черника, думаю, в этом году местами будет. Так что на морс можно набрать в морозильник, и всю зиму можно морс пить. Из черники очень хороший получается, очень вкусный, быстро готовится, моментально. Тут уже машинная дорога и спуск идет. Спуск. Но этот маршрут я снимать не буду второй раз. Это спуск идет к речке, сперва на озеро, потом к речке. В прошлом году я снимал, кому интересно. Летние походы можете посмотреть, прошлогодние. Вот тут спуск идет. Что-то рубили, я не знаю почему тут. Или какая-то техника застревала там. Фу. Вот это да. Возле реки, наверное, вообще бешено там много их. Тулан где-то. Не знаю, где он только. Так, звать не буду, придет. Ну вот это лесная дорога, потом на основную дорогу выйдем. Смотрите, какая дорога, грунтовка такая плотная здесь. Вообще земля хорошая. И если дорогу делать с этого места, если карьер в этом месте сделать, вывозить отсюда этот грунт, дорога идеально будет. Короче, в комментариях также был вопрос, не собираю ли я сейчас грибы. Но вот я сейчас по тайге прошелся, ну, километра полтора, так, грубо говоря, точно не знаю, потому что шагометра у меня нету. И, в общем, грибы мы собираем где-то в конце июля, в начале августа. Первые грибы вот красноголовики пойдут, а сейчас рано. Те люди, которые в России собирают, это сморчки, еще какие-то, я не знаю, похожие, даже не похожи на грибы. Мы такие грибы не собираем. И по селу не было такого, что кто-то собирал такие сморчки, вот эти, которые на деревьях еще растут. Это ни в коем разе не собираем. Может, если научить правильно выбирать этот гриб, может, тоже можно и попробовать, но лично я категорически против. И далеко обхожу такие грибы. Неправильно там съешь, и будет тебе бобо делать в больнице. Вот так. Ну, шиповник, цветы шиповника вон. Кустик шиповника и цветет. Это первый признак того, что сейчас не растится карась. Вот по цвету шиповника тоже вот
примечаем вот такие нюансы. Может быть даже и лещи, где вот ловят много лещей, тоже влияет, совпадают по времени. Цветы, когда цветет, скажем, один куст, кустарник какой-то или еще какой-то. Все люди примечают и определяют, что когда клюет, не растится. Вот так. Подходим к первой курилке. И до следующей курилки где-то километра. Сходим еще до туда. Ну тут, как всегда, как и везде по всей России, мусор. Много уже свои автографы тут оставляют. Многие оставляли. И кругом 13-й год, вот тут 13-й. Вот, кто-то, может, смотрит, помнит свои автографы. Вот. ГМА, Мир, ППП какой-то, Санек, вон, смотрите. Санек. Даже время 16:55. Это получается в сентябре. Это ягодники. Ну, собирали там ягоды. Вот тут тоже автограф. Вообще, кто где может, оставляет автографы. Ладно, сейчас мы здесь отдыхать не будем. Так много еще прошагали. А мы пойдем налево до следующей курилки. А там посмотрим. Или будем обратно уже возвращаться. 100% буду возвращаться по этой дороге. В тайгу уже заходить не будем. Просто погуляем по дороге, по трассе. Хорошая прогулка. В тайге ужасно много комаров сейчас. Где сыровато место, там очень много комаров. Увидел, вон сняли уже бересту, вон дерево. От этого дерева не сохнет, а береста в хозяйстве в селе это очень нужная вещь, потому что всю зиму мы топим печку, вон там тоже снято. Все делается это посезонно. Это не просто какая-то вот игра, чтобы убить дерево, там бересту снять. Это в хозяйстве очень нужная вещь. Вон тут тоже сняли. И в прошлом году я тоже ходил в поход, снимал, как мы бересту снимали. И в этом году также придется сходить, потому что у нас запасов мало уже осталось. А дрова привозим сейчас, знаете, вот. Если человек, лесовоз, покупает березу, там береста есть. Но я в этом году также прикупил на дрова сосну и еще, как сказать, горбыли. Это все надо топить печку топить надо. Для этого береста. Так что, может быть, даже будет поход за берестой вообще. Все будет. Где лужа, там яйда. Вот смотрите. Как поросенок. Поросята так же. А у тулана лапы даже сухие. Вот такие делишки, ребята, какие они разные. Замешкался тулан. Увидел воду, думаю, где бы пройти. Нашел выход. Побежал. У нас тут мостик такой небольшой. Такие мостики у нас. Времянки тоже. На мотиках, пешком, на велосипедах ездят, ходят. Смотрите, вода прозрачная, чистая. Видно, что сейчас никто не проезжал на машине. Ну, сегодня, скажем, сегодня или вчера. Так-то следы есть, но свежих нету.
тут, ребята, кусты брусники. Вон. Это кустики брусники. Тоже цветет брусника. Старая ягода. И не скажу, что очень-очень много тут их. Но тоже ягоды брусники в этом году немножко будет. Так что люди будут собирать в запас себе и на сдачу. Чтобы заработать как-нибудь на что-нибудь. На что-нибудь, да, правильнее. Что-то купить, продукт или еще какие-то вещи. Там вдали уже видим вторую курилку. Это будет наша конечная остановка. Здесь развернем обратно домой. Ну что, ребят, мы дошли до своей цели сегодняшней. Дальше не пойду. В принципе, через километр-полтора там опять такая же курилка будет. Это непонятно, не то сидюшка, не то стол. Но видно на сиденье такое небольшое. Чтобы остановиться, рюкзак снять, там, покурить. Для этого лесники вот такие навесы делают. Ну, примерно на каждом 1,5 километра. Позвонили. Потеряли уже меня. Сейчас время 8 часов 49 минут. 8:50. Поднялся ветер. И погода начала меняться. Уже солнце спряталось. Кругом тучи. Может будет даже дожди. Может будут. Здесь я минут 5, наверное, посижу спокойно и развернусь и обратно пойдем домой. Вот такой поход получился. Собаки набегали вдоволь, Айда накупалась. Я думаю, она тоже довольна этим походом. И Тулан бегает. Ну, все спокойно. Сколько мы шли, ни одного следа я не видел, чтобы переход был через дорогу у медведя там. Потому что сейчас в тайге их мало остается, они подтягиваются сейчас уже к рекам, озерам, потому что в тайге очень много комаров, но овода еще пока нету. Вот. Они возле реки там уже начинают летом жить, там первые ягоды, малины пойдут, там и кормовая база у них возле реки становится. Еще, ребята, хочу показать. Вот навигатор на смартфон скачал. И в настройках я ничего, видно, не настроил. И смотрите, вот время похода сегодняшнего, 2 часа вот мы в пути. И сколько прошли, и ничего нету. Время, во сколько мы вышли, 7:03. И вот наше время, сколько мы уже прошагали. А как настроить потом, ничего не понятно. Вот смотрите, я уже в Москве, как мы видим. Фиг знает. Надо Россию найти. Вологда, Санкт-Петербург, это ближе уже. Финляндия нам не нужно. Архангельск, в сторону Архангельска нам надо. Ну, в общем, буду дома разбираться. Плохо, что не настроил заранее, но вот и так получилось у меня. Ну все, Курилка, спасибо, что обогрел нас, отдохнули. Все, пошли домой. Я так и не смог настроить GPS. Что-то в настройках ковырялся, ни хрена не получилось. Очень-очень жалко. Так, тут просека. Наткнулся на просеку. 59-й квартал, 42-й. Получается, это средняя просека. Это, получается, средняя просека. Не квартальная, а средняя.
Ага. Помните первый поход на первую избу у меня в этом году была? Я побеги еще пробовал. А вон, смотрите, сейчас уже побеги в каком состоянии. Сейчас они уже начали, иголки уже выросли. И они уже, ну, эта ветка на 5 сантиметров длиннее становится. Дерево на сантиметров 5-7 выросло в рост. Здесь даже 8 сантиметров. И с иголками уже колючие иголки. А весной было мягкие побеги, такие вкусные. Такие дела. Жизнь идет. Лес растет потихоньку. Ну, очень-очень медленно, конечно. Сантиметров 5 в рост идет. Ищу поле. Зимние пострелушки у меня тут были. Зимой в снег. Короче, и здесь медведь все перелопатил, блин, как назло. По идее, в мерзлую зиму, мерзлую землю пуля не входила, она сюда куда-то прилетала. Где-то пачку я настрелял. Вот одна и тут копался медведь. Может еще, в принципе, должна быть. 20 штук я в тот день стрелял. 7,62 на 51 пуля. И нарез, не скажу, что очень глубокий. Нарез тюпляк. Карабин лощ. Да. Ну, только вот увидел одну штуку, одну пулю. В принципе, в одну кучу я стрелял. Где-то здесь должны быть лежать. Но больше я не нахожу. Больше их нету. Выше не должны они лететь. Вот здесь, вот в эту землю они должны были падать. В снег входила пуля. В снег. И как снег растает, они были должны лежать на снегу. И здесь где-то еще пару выстрелов я сделал в эту сторону. Тут вряд ли даже найти. Да, хоть одну нашли. Вот такая пулька. Вот таким добываем зверей и птиц мы. Я не знаю по весу сколько там. 9,4 грамма. 9,4. У меня патрона. Ладно, пойдем. Где-то они лежат, но где их найти? Вот в этот холмик, где-то вот здесь у меня мишень стояла. 100 метров стреляла. Играются. Тулан играет. Начался дождь, ребят. Начался дождь, начал капать уже. И все стихло, ветер стихло, и вот такие тучи хмурые у нас над головой. Надо усилить, побыстрее идти. Ребят, не верю своим глазам. Смотрите, что я нашел. Нашел первые грибы. Чистые. Возле дороги. Вот. Так что имейте в виду. Первый выход грибов, как ни странно. Чистые они. Да. Так что этот урожай, наверное, я буду брать. Будем брать. Бывало так здесь осенью очень много таких мелких. Ну, чтобы в конце июня гриб найти. Это первый раз у меня. Никогда еще такого не было. Вот такие елишки. Дождь так потихоньку идет и идет, не перестает. Никак мы уже подходим к своему селу. Сейчас будет мост, переход.
И иду, в общем, шатается вообще камера. Стабилизация слабенькая. Вот так. Ну, видели еще односельчан. На Ниве там были. И еще один тоже, наверное, просто ходит по тайге с собакой, гуляют. Ну что, ребята, закончился наш очередной поход. Начинал съемку с этого уголка, со своей старой будки. И здесь также я буду заканчивать. Поход нормальный получился, побродили часа 4, наверное. И как немножко мне странно даже, июнь месяц, и я нашел грибы. Грибы нашел, и знаете, я взял 4 штуки. 4 штуки. Ножки тоже чистые. Я обычно ножки не беру, а сейчас в данный момент первые грибы, и ножки все чистые. Вот такой урожай, первый урожай. Даже маленький вот такой есть. Всяко разные вон. Видели? И вот эти грибы я сейчас пойду домой. Хоть мало их, но пожарю с картошкой. Первый урожай, не надо раскидываться. И до основных грибов где-то месяц еще ждать. Вот. Сейчас пока собаки у меня не разбежались, я Тулана посажу на поводок и пойдем домой. В общем, всем спасибо, кто досмотрел этот фильм. Кто не подписан, подписывайтесь. Дальше ждут нас рыбалка, сбор грибов, ягод. Все это будет. Так, добавить больше нечего. Все, всем удачи и пока. Ждите новые видео. Все в сборе. Все в сборе, пойдем домой. Пошли. Сейчас немножко хоть успокоился Тулан, когда шли. Вообще бешеный был. Ну все, набегался уже сегодня. Хватит.